На цій невеличкій веранді прибудованій до звичайної дев'ятиповерхівки на Салтівці, і відбувається увесь творчий процес. Константину Зоркіну місця для монументальних шедеврів на гофрокартоні вистачає. Художник погоджується із Леонардо да Вінчі. Той казав, що митцю велика майстерня не потрібна. Там думки розжижаються, розлітаються у просторі. Искусство – это самоирония ирония общества. То есть искусство – дело бесполезное с прагматической точки зрения. Если оно оформляет ну, как бы харчевые потребности, как Малевич говорил, да? ну, утилитарные, вот, оно становится прикладным просто. Человек, когда он воспринимает искусство, он должен воспринимать его эстетически, в первую очередь. А эстетическое восприятие мира – это не утилитарное. То есть не прагматическое. Это восприятие искусства как явления бесполезного по критериям красоты, если можно так выразиться. Вот. А если оно бесполезное, то в этом прагматическом обществе, направленном там на выгоду, на деньги, да, искусство выглядит как, как альтернатива, как альтернативный путь. То есть вот вы-то все бежите куда-то на работу, куда-то еще. А вот я занимаюсь бесполезным делом, но никому не надо на самом деле. <с> Если надо, то никто все равно не, не поймет до конца. Я не понимаю до конца, что я делаю. И критики, там, и искусствоведы, и художники, все равно до конца никто этого понять не может. Это такая вот штука, да, по-польски штука искусства. Вот такая штука, которая существует просто так, не направленная на Ринок или куда то й не на політику, Вот. і это иронично по отношению к правматичської культури. Константин виріс у спальному районі на Салтівці. Батьки, економісти да, да. та й ніхто із близьких родичів глибоко мистецтво не вивчав. Проте тяга до високого із самого дитинства у Зоркіна була. Подобалась панк культура. Критичне, навіть хуліганське відношення до суспільства та політики дуже імпонувало Константину Сергійовичу. в життя і в свої малюнки він цієї фарби щедро підмішував за свої погляди. Заробляв неприємності, непорозуміння звичайно розчаровувало, але ідея загартовувалась. загартоване світові чуття вилилось у протест проти академізму у живопису. приходя на выставку конечно ищет портреты пейзажи когда он их не находит он закрывает чакры свои вот эти вот которые могут воспринимать шестое чувство гумилё орган для шестого чувства надо его проращивать то есть 50 работы даже наверное, не 50 а больше лежит на художнике нужно написать картины нужно их привести найти помещение привести повесить еще нужно объяснить после этого а зритель работать не хочет. Вот. И какой-то этап, на каком-то этапе должен зритель начинать работать. Он должен двигаться навстречу. В какой-то точке мы с ним должны сойтись. Вот. А если он не хочет работать, тогда его трудно заставить. Можно привести, да, коня к водопою, нельзя заставить его пить. Живопис Константина Зоркіна має своїх прихильників. Його потрохи купують, і автор з цього приводу дуже радіє, адже його ідеї розповсюджуються. Він писав на полі телені, на гофрокартоні, на усяких залишках від меблів. Він із сміття створював скульптури, і це лише частина його експериментів. Я не говорю о том, что нужно делать картины на века, там, как иконописцы, да, по старым технологиям, чтобы они сохранились в музеях. Понятно, что музейное искусство, оно себя уже не оправдывает. Хранилища уже пол полны, под завязку, и нас там не ждут. Вот. Його новий пошук образ героя нашого часу. Для Константина Зоркіна цей персонаж як конструктор складається із багатьох відомих постатей. При мені було згадано ім'я поета, художника та музиканта Олексія Хвостенко, музиканта та актора Петра Мамонова, але рідний дядько Валіра, майор ракетних військ у відставці, мав найбільший вплив на свідомість митця Зоркіна. Концептуальний проект під робочою назвою Валера. Ось чим зараз зайнятий Константин Зоркін. Зараз ви побачите смертельний для художника номер, але тільки не для Зоркіна, дає знаки культурологічного освіта. Він розкаже, що сам намалював. Є квадрат, у нього вписан квадрата торчить триугольник і ще один триугольник. Це нос. Квадрат це форма раціональна. То есть ну, выверенная, да, рациональная, математическая и устойчивая. Это дисциплинированная форма. Ей соответствует лысина, как проявление самодисциплины. То есть длинные волосы, как легкомысленность у художника. И вообще эти художники с длинными волосами, они обычно как художники, часто никакие. Это образ просто. Вот. Берет, там шарф, кисти из кармана торчат. Это не художники. Круг. Это форма духовная, по-кандинскому, концентрированная сама в себе. Круг. Духовная форма, мудрая форма, как бы небесная. Есть соответствует борода. Это элемент иконописи, это святость борода. Как Христа начали изображать с бородой, да, как старца. Потому что сначала же без бороды изображали Канонически. Борода соответствует кругу. И дальше форма треугольник. Это форма динамичная, вечно, вечно движущаяся. Треугольник соответствует оскаленному рту. Почему? Потому что скаленный род здесь символизирует самоиронию и творческую агрессивность, в хорошем смысле этого слова. И самая ирония, как такая острая приправа ко всему, ко всему этому, <laughs> очень важная. Потому что современный герой культурный, он не может быть не ироничен. Потому что серьезно ко всему к этому относиться. Да? Живя в абсурдном мире, нужно знать язык абсурда и на нем только воспринимать. Но это, не, это было бы смешно, если бы не было так страшно делал отдельный портрет Валеры. Вот такой, да. Он, он курящий, он в разрезе, и здесь, точнее, структура, я просто выявил ее как бы в отдельности каждой части. Видно квадрат, это там оси золотого сечения. Ну, это композиционный такой пластический разговор. Есть декоративные элементы такие смешные щетинка вот. Ощущение, я думал, создать тревожного веселья. То есть оно как бы весело, улыбка есть, а зу... и при этом оскаленные зубы. То есть это человек, который себя в обиду не дает. И это духовный человек, но без, без тени пафоса вообще. Это еще один образ Валеры, самый большой. Валера, но ну, здесь он больше на египтянина похож. Валера еще любит животных, и он, он любит природу. Валера любить животних, вона природа на ти. І в этом городському мірі це найвісла, з них. Константину Зоркіну 24. Він просив не робити ніяких акцентів на вік, але мені здається, це важливо. Зоркін це нове покоління художників. Вони нічого не просять у держави, вони не хочуть потрапити під її контроль, бо це смерть для митця. Вони не жаліються, нічого ні від кого не чекають. І розраховують тільки на себе, вони вибирають актуальне некомерційне мистецтво, і все більше молодих та талановитих стає на цей шлях.